Всем привет! Ростов-на-Дону. Построен камин в загородном доме. Мощный отопительный прибор. Качественно прогревает воздух конвективного типа отопления. Кирпич ручной формовки. Чугунная топка установлена на подиуме. Приток воздуха осуществляется из подвала. Вот задвижка. Сейчас закрыта, потому что помещение не герметичное. Окна для забора холодного воздуха с пола. Выброс сверху горячего воздуха под потолок. Внутри корпуса воздух разогревается и поднимается вверх. Хороший качественный прибор. Хорошо подходит для загородного дома, если нужно быстро прогреть холодное помещение. Все комплектующие дымоход приобретались в компании «Печной дом». Все огнеупорные материалы для разделки противопожарной приобретались там же.